Але ми всі переживали дуже. Не сильно я вас помучила? Да, это я обычно мучаю людей, Да? Возвращаясь к событиям 2014 года, как вам кажется, почему все-таки удалось аннексировать Крым? Момент был очень удобно выбран. Если бы они делали это раньше, у них не получилось. И даже хотя бы на месяц позже, на 2, тоже бы ничего не получилось. Момент, когда во время всего Майдана там была очень серьезная пропаганда, и российская работала, да, федеральная, и местная. Там бигборды были как бы с парнями, рисунками парней в балаклавах, кидающим коктейли, написано «нет фашизму», Майдан не пройдет и прочее, прочее. То есть там народ очень сильно накручивали, поэтому народ как бы всего этого был изначально агрессивно против происходящих событий в Киеве. А когда это события вылились в новую власть, соответственно, как бы народ уже был настроен на то, что нет, у нас с ними ничего общего нет. А потом вот показывают войска, зашли, все как бы, то есть совпало и военное вмешательство, и настроение людей, которые были все эти годы готовилось, а вот последние 3 месяца были более активные, прям агрессивная такая пропаганда, и все. Часто многие там жалеют, даже не жалеют, а понимают, куда они попали, как бы, да, но уже поздно. У вас есть такие знакомые, которые, например, вам как-то из Крыма говорят, что они жалеют, или вы знаете У какие-то... меня нет практически никаких связей. Сейчас все мои знакомые, как бы, которые в адекватном как бы, понимании ситуации, они уехали. У меня очень мало осталось знакомых, которые остались там, с которыми как бы, можно общаться. А чего тогда не сделала Украина? Могла сделать, но не сделала в В той 2014-м. ситуации уже там без шансов было. Даже если во главе страны -то стояли более, скажем так, решительные и там готовы к этому моменту люди, которые прям подготовленные, как бы, да, руководство такое, да, готово было на какие-то серьезные меры, не было инструментов, да. Армия была практически развалена, потому что я поддерживал военные части, общался, видел, в каком состоянии наша армия, то есть, армии у нас не было в тот момент никакой. Силовые подразделения, как бы, да, СБУ, МВД, как бы, тоже как бы, после Майдана, как бы, они не совсем были готовы за новую власть что делать, как бы, да, потому что до этого они боролись против этих людей, как бы, соответственно. Поэтому момент был выбран именно тогда, когда Украина как государство была максимально слаба за свою историю. Тогда был нанесен удар, и все. Тогда получилось. А сделать что-то, как бы, можно, конечно, долго на эту тему теоретизировать, да, но мне даже кажется, что что бы мы ни сделали, не получилось бы. Может быть, если бы мы сопротивлялись более активно, и государство сопротивлялось более активно, в том числе как бы, военным путем, да, то пролилась бы кровь. То есть она так пролилась просто чуть-чуть, как по капле. А если больше, то, может быть, Донбасса бы не было. Хотя, опять же, это теория, и может долго об этом упражняться, как бы, то есть маем еще маему. Поэтому нужно работать от того, что есть, сделать выводы, как бы, видеосъемка, да. Вот я хотела спросить, вот смотрите, вы говорите, что в принципе шансов не было, но вы лично и очень много людей, активистов тогда боролись. Это как бы вы на что-то надеялись, на какую-то подмогу, на что вы надеялись? Первые дни еще были какие-то шансы, что может быть, как-то может быть. Но это были только такие теоретические больше шансы. Потом понимание уже как бы ближе к референдуму, и после референдума, что как бы уже нет ничего, не получится. Ну а что делать? Сидеть просто как бы на диване и плакать, обнять голову руками, как бы, и все. Мы на Майдан выходили, у нас тоже шансов было мало. Тоже все говорят, зачем вы туда идете, у вас ничего не получится. Янукович не скинет, как бы, и нас-то не так уж много там было. Получилось. Здесь, да, Путин это не Янукович, это какой? Уже серьезный противник. Но ничего, борьба не закончена еще.
Один из крымских политиков, на тот момент премьер-министр Крыма, мы у него брали интервью, он уверяет на 100%, что если бы тогда ввели в Крыму военное положение или антитеррористическую операцию, АТО, да, то совсем по-другому бы сценарию развивались события. То есть это было бы в условиях военного времени, и тогда шансы были бы. Кому бы он давал приказы? В армии украинской он бы имел на это право. Она подчинялась ему. Бензин у них был в машинах. Вы вспомните, там чуть попозже, не в феврале, не в марте, а в апреле 2014 года, когда пошел приказ выдвигаться на Донбасс частям. Они доехать не могли. Машины не заводились, и заводились, заправлять было нечем. Но многие военные тогда говорили, мы ждали приказа. Все-таки 22 тысячи военных в Крыму. Не было как бы четких приказов, указаний, да, они были растеряны, это понятно, да. Но это не единственная причина, что не было четкого руководства. Я еще раз повторю, даже если было бы четкое, более жесткое руководство и более компетентное, не было инструментов. Армия была не способна. Да, то есть они, может быть, начала сопротивляться, стрелять, как, ну просто там вот заехали бы, чуть больше бы спецназа, и всех бы перестреляли. Ну, не всех бы там, одну часть, другая бы сдалась. Мы сопротивлялись, потому что не могли не сопротивляться. Но понимали, что шансов нет, как бы. Поэтому я считаю, что нет, не было. Это то, что нет шансов, это не означает, что нельзя сопротивляться. Скажите, вот когда вспоминаете и думаете о Крыме, какая картинка в голове или эмоция, или все что угодно? Крым — это? Ну, уже прошлое, к сожалению. Я там прожил всю жизнь, это моя родина, которую меня забрали. Это вся моя жизнь. Как это было? Что там все. А ваше любимое место отдыха в Крыму, например? Ну, там очень много хороших мест. Там, как бы, я могу перечислять их бесконечно, как бы, да, и поэтому, как бы, да, назвать что-то, как бы, конечно, и Грузов, и Коктебель, и западный берег, там, Беляус, как бы, там, Черноморская, вот это места, эти дикие пляжи, там, ну, много мест очень хороших, как бы, в Крыму, куда ни пойти, везде хорошо. Вы выросли в Бахчисарайском районе, да, в селе Скалистое. Там есть какие-то тоже определенные для вас воспоминания, связанные с родным? Это моя родина, это мой дом, там все для меня родное. Это все мои воспоминания. Там я ничего не выделяю, как вот. Я там все люблю, все помню, мне все дорого. Мы специально для вас полетали над Скалистым. Давайте посмотрим. Узнали? Ну да, прикольно, спасибо. Но если вы думаете, что сейчас мне какую-то ностальгию, слезу выдавите, то нет. Нет, мы не собирались вас выдавливать слезу. Музыка соответствовала. Да? Да. Ну, может быть. Кроме того, что мы журналисты, мы люди, мы понимаем, что у вас забрали дом, родину, вы там не были. И, возможно, вам будет любопытно, что там, как выглядит ваш двор. Возможно, вам это чисто по-человечески может быть интересно. Вот. Поэтому у нас была такая возможность. У нас не везде есть возможность в Крыму снять. В Скалистом Спасибо. была такая возможность. Вы прожили всю жизнь в Крыму. Скажите, вот вы ощущали, что Крым всегда был ориентирован на Россию, или нет, или это миф? Ну, это было всегда, к сожалению, как бы, да, то есть он никогда не был до конца украинским. Почему? Я не знаю, почему. Ну, как вам кажется, как крымчанин, который там жил? Трудно сказать. Не совсем правильную политику проводила Украина в Крыму, как бы, то есть, ну, некоторые вещи делались насильственно и неправильно.
А какие-то вещи, которые надо было пресекать, наоборот, которые дали ростки сепаратизму и так называемому русскому миру, не были вовремя пресечены. То есть хорошие вещи правильно не сделаны были, да, делались как бы, ну, немножко насильно, сверху, как бы, да, официально и не так не с душой, да. А вещи, которые были опасные, да, которые дали потом перспективу всего то, что произошло, они не пресекались. Но это политика государства, то есть больше некого винить, как бы. Люди живут так, как им комфортно жить, и все. Как бы. И эти все вот 20 с лишним лет показало, что как бы вот Россия оказалась более комфортной, чем Украина, к сожалению. Это факт, как бы, ну, это можно его отрицать, но это так и есть. Эти ростки были заметны для всех, вы видели, остальные крымчане Ну, конечно, видели. конечно, конечно. Что в Крыму было мало Украины и много России всегда. Вот результат. Вы, в принципе, ваши родители русские, да, вы русскоговорящий, этнический, У меня в живых только мама. ну, имеется в виду родом, семья ваша, да, и до 2014 года, вы говорили в интервью, вы не раз ездили в Россию, убедились, что путь Украины – это стремиться в Европу. А что все-таки вас формировало, как вы думаете, вот как украинца? Майдан. А до Майдана? Или именно Майдан Ну, для вас Майдан стал такой был лакмусом? первый Майдан, но я не ездил на него, только поддерживал, как говорится, ну, удаленно, как бы, да, следил, смотрел. То есть это уже были первые ростки, как бы, ну, к этому постепенно приходишь, как бы, да. То есть у меня никогда не было, не то чтобы активная гражданская позиция, у меня была активная человеческая позиция, какие-то принципы, по которым я живу, да. И я обнаружил, что принципы, по которым я живу, как бы, да, Украина тоже хочет жить. В этом мы совпали. И тогда я ощутил себя гражданином этой страны, как многие там. Я такой не единственный. То есть я много читал таких выражений, что многие вот тогда ощутили себя на самом деле украинцем, гражданином своей страны, ответственным за ее будущее и за нее. Вы в интервью уже говорили, что ваша семья поделена, да? То есть есть те, кто считает, что Крым – это Украина, а есть те, кто считает, что все-таки пророссийских настроений. Как вы к той части людей относитесь? Они для вас кто? Жертвы обстоятельств или жертвы пропаганды? Или предатели? Каждый человек сам кузнец своего несчастья, каждый сам выбирает свою жизнь. Так же, вот, я свой выбрал, живу так. Я не комментирую, не оцениваю действия других людей. Вот я считаю, что правильно так, и я живу так. Все. Хорошо, а тогда, если говорить шире, вот крымские многие военные, милиционеры, СБУшники, переприсягнувшие России, как вы к ним относитесь? Человек, нарушивший присягу, который обязан защищать свою родину, конечно, предатель. То есть это юридический факт, не моральный. Понимаете, сейчас я как бы говорю это про моральный, как бы это человек такой. Ты дал присягу народу Украины защищать ее от агрессии. Агрессия пришла. Где ты был в это время? Мы все время спрашиваем, а есть ли план деоккупации? Вообще какой-либо? Нам не отвечают ни на каких уровнях. Не спрашивайте чиновника, сами подумайте, как бы, какой у вас может быть план деоккупации, пока там Путин сидит. Он его никогда не отдаст, пока он у власти. Это нужно понимать. Ну, значит, надо готовиться к тому времени, когда не будет Путина. И что мы делаем в первую очередь, что страна делает во вторую. Это как правильно. говорит Зеленский, как вернуть крымчанам украинскую ментальность. Большой сложный вопрос, и который, ну, я, честно, не знаю, как решать. Потому что тогда уже были проблемы до оккупации, до аннексии. Были с этим проблемы. С, как бы даже говорить, украинским патриотизмом, назовем это так, среди крымчан. А сейчас я не знаю даже. И вы знаете другую проблему, что сейчас вытесняют оттуда тех, кто более-менее как бы, ну, не согласен с этим, их вытесняют, они сами уезжают, не выезжают, так, не выдерживая этого всего, этой атмосферы затхлости. И заселяют приезжими. Местные крымчане называют их понаехавшими. Их уже не 100 тысяч. И процесс продолжится. А мы знаем, происходит абсолютно когда замещение процесс населения. затянется, как бы, то есть население уже по большей части будет нелояльно к Украине. То есть это однозначно. И пытаться с ними наладить такой диалог как бы, будет достаточно тяжело. То есть, поэтому, ну, жизнь штука интересная,
очень переменчивая, и никто не знает своего будущего. Поэтому как будет, мы не знаем, можем строить далекие идущие планы. То есть мы тут своего, как мы вечер закончим, мы не знаем. Берлиоз не знал, что ему там голову отсечет, он думал, что у него там свои планы. Это как бы ваша гражданская локальная жизнь, а это в масштабах страны, в масштабах лет, десятилетий. Поэтому как будет, посмотрим. Но мы Крым не отдадим. Да, у нас его забрали, но мы его вернем. Один из самых популярных вопросов у нас в соцсетях Крым Реалии к вам. Как вы относитесь к крымско-татарской автономии в Крыму? Послушайте, ну это очень сложный вопрос, опять же, как языковой, так и национальный, как бы, да, то есть, поэтому я не могу сейчас его комментировать, потому что я так глубоко его не изучал. Я не люблю как бы поспешные выводы, как бы поспешные заявления, получается, то есть, что предлагают конкретно, какие как бы положения и так далее, и так далее. То есть, Крым многонациональный полуостров. Кроме крымских татар, коренного населения, да, живет много русских по крови, да, украинцев, болгаров, греков, армян. И как это будет образование, если оно вернется когда-нибудь в Крым называться, не так уж и важно. Важно, какие будут права у этих людей. Они должны быть у всех одинаковыми. Все люди равны. Мы читали и знаем, что вы не любите банальщину или когда... А кто ее любит? Возможно, кто-то и любит. Или когда журналисты, цитирую, ковыряются у тебя в душе, как в собственном кармане. Поэтому как бы у меня есть несколько вопросов о вашей новой жизни, да, на которые сможете, захотите ответить. Ответьте, на какие не захотите, скажите, не хочу отвечать. Чем вы зарабатывали деньги до аннексии? И ведь тогда уже вы компьютерный клуб свой продали, да? Я заработал на кино, там мне были как бы кинофестивали, там какие-то роялти давали за показы, там какие-то были продажи фильмов, какие-то еще фонды давали как бы денег, который был как бы заложен твой как бы гонорар. То есть вот такие небольшие деньги, на которые я просто держался на плаву, но это было несоизмеримо с тем, что как бы зарабатывал в бизнесе. Но я шел на это осознанно, понимая, что как бы кино мне интересно, деньги как бы сами по себе мне не интересны. Но я понимал, что я как бы за это купил билет в кино, грубо говоря, вошел в этот мир. Ну, до всех этих событий, как бы, я понимаю, что дальше вот у меня будет носорог, еще проекты, как бы, и их уже читают люди, как бы, которые серьезные продюсеры, готовы со мной работать, как бы, да. И я понимал, что у меня большие перспективы, я в финансовом плане вырулю, как бы, на прежний хороший уровень, нормально, достаточно. А сейчас уже вот ваша творческая деятельность приносит вам реальные доходы? Ну вот был во Львове на форуме, да, мне за маркетера начали перечислять уже деньги за жизнью, как бы, да, за переиздание детских рассказов, получается, их же переиздали, как бы, да. Первое было издательство «Ларгус», а сейчас я сотрудничаю со Старым Левом, мы как бы обсудили нашу стратегию, то есть решили, что мы как бы до смерти будем сотрудничать, потому что мы как бы друг друга устраиваем, у нас большие планы, поэтому мы будем дальше печататься, и какие-то уже заплатили авансы, какие-то сейчас тиражи как бы пошли, да, но это как бы, это небольшой небольшие деньги, да. просто мне как бы есть определенная финансовая подушка, мне помогали какие-то премии, там, то я еще все это как бы не собрал, как бы, но не проблема. То есть у меня есть как бы возможность, что сейчас там первый год, грубо говоря, прожить, как бы, да, ничего не зарабатывая, и возможность свою кинокомпанию оживить, как бы, да, чтобы начать действовать, потому что я как бы, кроме того, что я там, режиссер-сценарист, там, немножко писатель, как бы, да я еще продюсер сам своей кинокомпании. Она небольшая, маленькая, гордая. Сейчас ее как бы нет, только на бумаге, но мне нужно ее полностью как бы создать. Это тоже нужны эти финансовые вливания, потому что у меня первое образование экономическое, я как бы занимался бизнесом, я привык работать сам себе хозяин, как бы, без начальника. Решился уже как-то ваш квартирный вопрос? Но он решается, как бы, потому что как бы, не быстро, ситуация такая, плюс они хотят учесть наши пожелания, то есть выбрать то, что нам наиболее комфортно. Как бы, вот мы на днях звонили, что как бы, они занимаются этим вопросом и подберут варианты, и мы посмотрим, как бы, выберем то, что нам лучше подходит, потому что тебе же не подарят, как вот коня, на, держи. Ну, понятно. Да, но вы же все. приняли решение, вся семья переезжает из Крыма? Это сложный вопрос, который мы разберемся. Угу. На кого ваша дочь, Алина, учится? В 11 классе. Она заканчивает школу? Мы Да, думали, она уже поступила в институт.
Она переехала еще до моего освобождения за полтора То месяца. есть она здесь заканчивает школу, да? Да, то есть это решение о переезде было, как бы она уже переехала и в школу как бы начала учиться, и потом меня освободили. То есть это не после освобождения, а перед уже было запланированное решение, как бы, да. Все, она учится в школе, ей очень нравится Киев, очень нравится школа. Я как бы побыл в этой школе, как бы, и пообщался немножко, увидел, как все, как, ну, современная, демократичная, нормальная школа. А там, где были мы, ну, там та школа была очень такой, ну, советских времен без изменений. Там хороший уровень образования, но там, ну, совок, грубо говоря. Блиц такой. Вы можете отвечать, можете не отвечать, можете одним словом. Несите юлу. Нет, здесь нет, не Юла, не один. Все зададим, но очень коротко. У вас было прозвище в школе? Разные. Какое? Очень разные, в зависимости от компании, как бы менялось, как бы и фамилию мы как склоняли по-разному, да, и еще, но дважды в разных компаниях мне давали кличку Штирлиц. Как-то давали за, может, скрытный характер такой, как бы, да, вот. Опишите себя 3 словами. Я не знаю. Что вас раздражает больше всего? Раздражает? Меня вообще ничего не раздражает. Я могу сказать, что мне не нравится Что не нравится в людях. в людях? Лицемерие. Так, из частных форм вранья, неискренности. Вот это мне людей больше всего не нравится. Черта в людях. Их неискренность, неправдивость, лицемерие. Вот это больше всего не нравится. Какой самый нелепый поступок был в вашей жизни Да, когда-нибудь? вообще куча. Вся моя жизнь состоит из нелепых поступков. Какой нормальный человек поедет на Майдан? Какой нормальный человек будет против Путина сопротивляться? Кто там будет гимны орать что-то? Только невменяемый. Водка или вино? Вино, конечно. Ваше сердце свободно? Это личные вообще вопросы, как бы, да. Об этом никто никогда не должен интересоваться, это вас не касается. Планируете завести собаку? Планирую, у меня было за мою жизнь 3 собаки, как бы, да, и последний вот лабрадор, он умер, пока я был уже в заключении, как бы. Про вторую собаку, первую я написал в рассказе, как бы, да. Когда у меня будет дом, там обязательно будет собака. Овчарка или лабрадор? Я не ставлю цель собака, а этот самый. Не будет ни овчарка и не лабрадор. Может, у меня была уже овчарка и был лабрадор. Не знаю, приготовили ли вы для нас подарок, потому что в Нет, предыдущих без эфирах вы подарков, подарков, извините, ну ничего подарки страшного, заканчиваются, давайте в поэтому- следующий раз тогда. А мы вам приготовили сюрприз, возможно, вы узнаете, что это. Ваша мама нам сказала, что это, ваша семья это блюдо очень любит. Я не знаю, как бы, может, у вас информация не точно, сейчас проверим, давайте. Да, давайте. Тогда сейчас я принесу сюрприз. Уже сюрприз здесь. Мы для вас привезли из Крыма торт Айпетри. Именно крымского производства. Он свежий, сегодня утром приехал Спасибо. из Крыма. Спасибо за торт, но я вот только сейчас узнал, что я его люблю. Нет, да. не вы, а ваша семья. Тоже как бы неточная информация. Да. Но вы хорошо подготовились, я рад. Все остальное было прекрасно. Но Спасибо. На самом деле Людмила Георгиевна нам сказала, когда мы были у нее в гостях, а мы к ней тоже приезжали с таким тортом, она говорит: ой, как вы угадали, это же как раз любимый торт нашей семьи. Поэтому мы просто хотели как-то вас порадовать и вызвать улыбку на вашем лице. Спасибо большое, спасибо. Ой, чуть не упал с тортом. Ну все, хорош снимать уже. Снимайте эту штуку. Спасибо за интервью. Спасибо. Нормально все было? Отлично. Ну, я тоже рад. По-моему, было неплохо. Да? Ну, у нас всегда не скучно.